В свою первую экспедицию в Америку Колумб отправился на 3 кораблях – «Санта-Мария», «Пинта» и «Нинья». И только один из них был большой – «Санта-Мария», и то она затонула первый же рейс. «Нинья» и «Пинта» – это были 2 крошечные лодки, одна 15 метров длиной, другая 20 метров длиной. Условия на борту были ужасные, тесно, воняет, мало еды. А плыли они почти 70 дней. После затопления «Санта-Марии» моряки из нее переместились на «Нинью» размером 15 метров, 70 человек. То есть, чтобы понимать, на каждом метре лодки находилось 5 человек. И в таком составе они переплыли весь океан и вернулись в Европу. Представьте себе, океан кругом, штормы, а ты не знаешь, доплывешь ли вообще. Они шли в никуда и изменили мир навсегда.